Clash of Clans на текущий момент является одной из самых популярных и часто скачиваемых игр для смартфонов. Обойти сторону такой знаменитой стратегии компания Shenyang никак не могла, поэтому выпустила набор мини-фигурок с персонажами из Clash of Clans. По ссылке было 6 мини-фигурок формата LEGO. Давайте рассмотрим каждую мини-фигурку поближе. Гоблины представляют собой маленьких существ с большими заостренными ушами и красными глазами. Гоблин носит коричневые бриджи на подтяжках, восточные башмаки, а также таскает с собой мешок, чтобы носить награбленное. В руках держит два золотых кольца. Стенобой имеет вид хилого скелета в коричневом шлеме летчика. У нашей минифигурки нет такого шлема. Над правым глазом у него виднеется небольшая трещина. Стенобой, несмотря на свою хрупкость, переносит массивные бомбы. В руках держит динамит. Лучница первый юнит с типом атаки дальнего действия, которую можно нанять в казармах. Лучница представляет собой розоволосую женщину в коротком светло-зеленом платье. На спине колчан с стрелами, в руках держит лук. Колдун представляет собой магического юнита в плаще с капюшоном, кожаным поясом с золотыми застежками и в соответствующих сапогах. Колдун, как и лучница, применяет дальние атаки и может стрелять над стенами. Стреляет он огненными шарами, которые причиняют существенный урон. Но последние две мини фигурки варваров. Варвар – это мужчина со свирепым лицом, выражающего полную готовность к битве. Он одет в клит коричневого цвета с кожаным ремнем и стальной пряжкой в виде щита, а будут варвар в кожаные сандали. У первого варвара на голове принт раскрытого рта, на голове желтые волосы, в руках серебряный меч и серебряный щит. У второго варвара на лице принт, будто его отлупили. На голове также желтые волосы, в руках золотой щит и серебряный меч. В заключение мы имеем оригинальный набор минифигурок по игре Clash of Clans с отличным качеством самих минифигурок и их принтов. С вами был парнишка, ставьте лайки и подписывайтесь на канал. Вступайте в группу ВКонтакте, там есть фото этих и других минифигурок.